Вы уже бьете, вы делаете взрыв, решительная взрывная атака, которая даст вам возможность либо его проработать, перейти в следующий раздел или выйти из боя, либо который его просто сомнет. Но, принцип такой: вы делаете что-то. должно быть времени на то, чтобы адаптироваться. Вы как сумасшедшие должны вам молодеть. И мало того, вы должны смотреть, держите вы дыхалку или нет. После этого, если вы спокойно разговариваете и можете дальше работать, значит вы достигли цели. Почему? Потому что дальше идет плотный контакт и взрыв. То есть вы вошли. Накидали. Он ну, там, бам там, вырос. То есть, понятно, да, принципе? Это у вас отправная точка. Вы увидели противника. И понесла. То есть это только старт. Но он же может быть финишем для противника. Поэтому вот в таком режиме поехали.